В эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украина намеревается стать полноправным членом ЕС и ожидает, что Европа подтвердит такую возможность. Об этом после окончания заседания Совета ЕС в Брюсселе заявил президент Петр Порошенко. По его словам, соглашение об ассоциации стоило Украине очень дорого, поэтому страна заслужила место в семье западных стран. Порошенко выразил надежду вскоре услышать заявление, где Европейское сообщество подтвердит такое право украинского народа. Напомню, сегодня Украина и Евросоюз подписали экономическую часть соглашения об ассоциации, которая предусматривает создание зоны свободной торговли. Хронология этого исторического события далее в сюжете. Подписи под соглашением об ассоциации поставили глава Европейского совета Херман Ван Рампей, президент Еврокомиссии Жозе Манель Борозу, а также главы государств и правительств стран-членов ЕС. Петр Порошенко отметил, что сегодня исторический день для Украины, самый важный с момента обретения независимости. Я подпишу соглашение вот этой ручкой, на которой написано ⁇ Соглашение об ассоциации ЕС с Украиной ⁇ Вильнюс 29 ноября 2013 года. Тогда это не состоялось, а теперь я поставлю свою подпись той же самой ручкой. И это говорит о том, что исторические события необратимы. За последние месяцы Украина заплатила слишком высокую цену за то, что ее европейская мечта стала реальностью. Сегодняшнее соглашение начнет действовать с осени нынешнего года, после того, как оно будет утверждено Верховной Радой. Ратификации парламентами 28 европейских стран не потребуется. Президент Евросовета Херман Ван Рампе заявил, что в Украине люди отдали свои жизни ради того, чтобы стать ближе к Европейскому Союзу. Общая цель – ваша полная интеграция в рынок Европейского Союза, самый большой и богатый в мире. Безвизовый режим сблизит нас, и он уже введен для Молдовы. Перемены внутри общества в системе управления принесут более благополучную и безопасную жизнь вашим гражданам, жизнь в семье европейских стран, которым они по праву принадлежат. Со своей стороны президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Баррозу сказал, что эти соглашения – логическое завершение пути, начатого более 20 лет назад, когда Украина, Молдова и Грузия стали независимыми государствами. Сегодняшние соглашения являются самыми амбициозными документами, которые Европейский Союз подписывал за последнее время. Они позволят нашим партнерам проводить реформы, укреплять верховенство закона и проводить хорошую управленческую политику, а также дать импульс экономическому росту в регионе, благодаря открытию доступа к внутреннему рынку и углублению сотрудничества во многих секторах. Экономическая часть соглашения об ассоциации с ЕС предусматривает вхождение Украины, Грузии и Молдовы в зону свободной торговли Евросоюза, как следствие либерализация торговли, движения капиталов и рабочей силы. В результате украинские экспортеры будут экономить до полумиллиарда евро ежегодно. Александр Мужичук, БТБ. А переговоры об ассоциации начались еще в марте 2007 года. После того, как в феврале 2008 Украина получила членство ВТО, Киев начал диалог с Европейским Союзом о глубокой и всеохватывающей зоне свободной торговли, как ключевой момент соглашения об ассоциации. После сегодняшнего подписания европейские рынки откроют на условиях, которые редко где встречаются в международной торговле. Специально для Украины в Европе ввели асимметричное снижение пошлин на товар. Подробнее расскажет Виктория Попович. 1200 страниц, 7 разделов, 43 приложения, 2 дополнения и 3 протокола. Все это документ, который создаст условия для стремительного политического и экономического развития Украины в партнерстве с Евросоюзом. Это соглашение практически равняется статусу страны-члена. За исключением нашего прямого участия в институциях Европейского союза и прямого участия в принятии решений внутри ЕС, это полномасштабная политическая и экономическая интеграция Украины в европейские структуры на основе свободной торговли. Но ключевым является не столько отмена действующих возных пошлин на большинство товаров, сколько введение асимметричного режима. Для некоторых товарных позиций будут установлены переходные периоды, когда пошлины будут постепенно снижаться в течение нескольких лет. Переходные режимы устанавливаются в качестве защитной меры подготовки украинских производителей к работе в условиях конкуренции с европейскими партнерами. В частности, неравнозначное снижение пошлин установят на аграрную продукцию. Является ли подписание соглашения об ассоциации с ЕС таким, что снимает все вопросы? Нет, таким подписание соглашения об ассоциации не является. Европа — это одно из направлений, с которыми сотрудничает Украина. На какие другие рынки мы сегодня ориентируемся? Это рынки Азии и Африки рынки Азии, рынки Африки. Также эксперты считают, что сближение с Европой возобновит инвестиционную привлекательность Украины. Притока капиталовложений следует ожидать в сельскохозяйственной и металлургической отрасли, а также в легкой промышленности. Если посмотреть, например, полтора-два месяца назад уровень страховки за риск на работу на Украине находился на уровне порядка 1300 базовых пунктов. То есть надо было платить... 13 процентов только для того, чтобы застраховать свой капитал, который сюда заходит. Сейчас это на уровне порядка 800 базовых пунктов. Однако аналитики настаивают, что подписание ассоциации с ЕС – это всего лишь первый шаг на пути восстановления отечественной экономики. Одновременно необходимо искать новые рынки сбыта украинских товаров и не прерывать работу с уже привычными партнерами. Виктория Попович, Виктор Синкевич, БТБ. Также в рамках визита в Брюссель президент Украины Петр Порошенко провел встречу с премьер-министром Финляндии Александром Стубом. Стороны говорили о событиях в Украине и возможных путях стабилизации ситуации в восточных регионах. Александр Стуб поддержал мирные инициативы Петра Порошенко и согласился. Они открывают возможности для урегулирования противостояния мирным путем. Однако собеседники пришли к выводу, что в случае, если Россия не предпримет реальных шагов, направленных на деэскалацию конфликта, возникает необходимость введения новых санкций. Президент Украины также объявил, что примет решение о продлении перемирия на востоке Украины после возвращения в Киев. Режим прекращения огня, введенный киевскими властями, истекает сегодня вечером. Это решение будет принято мной по возвращению в Украину после проведения необходимых консультаций с министром обороны, командующим нацгвардией министром внутренних дел, начальником генерального штаба и другими членами Совета национальной безопасности и обороны. Но, безусловно, если время окончания огня заканчивается сегодня в 22 часа, это решение будет принято сегодня. Это решение будет принято сегодня. Евросоюз ведет санкции против России, если Москва до 30 июня не предпримет ряд шагов по деэскалации ситуации в Украине. Это решение было принято в Брюсселе на заседании лидеров ЕС. В документе отмечается, что до этой, этой даты должны быть предприняты меры, в том числе и соглашение о варификационном механизме под мониторингом МБСЕ в отношении прекращения огня и эффективного контроля за границей, возвращения украинским властям трех пунктов пересечения границы из Варина, Должанский и Краснопартизанск, а также освобождение заложников, начало существенных переговоров по имплементации мирного плана Петра Порошенко. И сейчас продолжается второй раунд консультаций по мирному урегулированию ситуации на востоке Украины. На встрече присутствуют Леонид Кучма, Виктор Медведчук, представители ОБСЕ и Российского посольства в Украине, а также представители так называемых ДНР и ЛНР. Напомню, первый раунд консультаций состоялся в Донецке в понедельник. Тем временем в Артемовске, Краматорске, Донецке, Славянске боевики продолжают атаковать силы антитеррористической операции. Об этом сообщает пресс-служба Донецкой АГА. Напомню, сегодня ночью четверо военных погибли, пятеро получили ранения во время боя под Краматорском. В результате ответных действий украинских военных один танк противника уничтожен и один захвачен. Боевикам удалось подбить четыре наших БТР и один миномет. Террористы обстреляли также позиции сил АТО на горе Карачун близ Славянска. И по данным руководителя Центра информационного сопротивления Дмитрия Тымчука, одного украинского военнослужащего ранили. Около пяти утра в Артемовский банк формирования напали на военную часть. Украинские солдаты отбили штурм. Потерь среди них нет. Также в Артемовске неизвестные обстреляли рейсовый автобус, в результате чего погибли двое людей, об этом сообщают местные СМИ. По их данным инцидент произошел после обстрела воинской части вооруженными боевиками. Получив несколько выстрелов в лобовое стекло, водитель автобуса потерял управление и врезался в гараж одного из, участ... из частных домов. Мужчина погиб на месте, а пострадавшую женщину доставили в хирургическое отделение, и она скончалась от тяжелых ранений. Воспитанники детдомов, а также люди, живущие в домах инвалидов и пациенты психбольниц в Луганской и Донецкой областях, фактически стали заложниками сепаратистов. По данным уполномоченной украинского парламента по правам человека Валерии Лутковской, речь идет о нескольких тысячах жителей Донбасса. Ведь власти, так называемой ДНР, 25 июня выдали распоряжение, которым запретили эвакуацию этих категорий населения в другие регионы Украины, только в Россию. Кроме того, детские дома, дома инвалидов, приюты и больницы находятся в коммунальной ответственности и ждут соответствующих решений парализованных местных властей. Поэтому Лутковская призвала Киев к безотлагательным действиям. На сегодняшний день Министерство политики, Минздрав и Минобразование все имеют соответствующую информацию, где можно было бы разместить эвакуированных людей, нуждающихся в этом. Инвалидов, стариков, детей. Но они ждут решений местных властей и, соответственно, не принимают решения самостоятельно. В связи с этим ни дети, ни психически больные, ни больные туберкулезом, ни находящиеся в домах инвалидов, к сожалению, не вывозятся из зоны конфликта. не Далее в эфире канала БТБ смотрите программу Национальный интерес. До встречи.